Привіт, мої хороші! Ви на каналі Астрофономини. Сьогодні ми будемо розмовляти із міжнародним астрологом Владом Росом. Будемо говорити про те, що очікує Україну та коли ж нарешті закінчиться війна. Отож, якщо ви не хочете пропустити точну дату завершення бойових дій в Україні, залишайтесь на нашому каналі. Ставте лайк, підписуйтесь і, звісно, не забувайте про коментарі. Раді вас бачити і. А сьогодні пропоную поговорити на кілька тем, які на сьогоднішній день є на слуху всіх українців. А зокрема, ми з вами вже в принципі неодноразово розмовляли на рахунок того, що Путін не справжній, але все ж таки, як насправді псевдопутін реагує на ті події, які відбуваються на сьогоднішній день в Курській області? Саме головне, що я саме я вже починаю сам удивлятися кожен раз, ми бачимо підміну і. бывшего Путина, который был двойником Путина, теперь мы видим, видим уже чуть ли не тройника Путина. И у меня вообще такая складывается ситуация, что даже если он куда-нибудь улетит в Мексику на инаугурацию президента, вот там его пригласили, да, то даже если его там грохнут, все равно будет следующий Путин. Вот это целая как, история Путиных. И лет через 50, когда уже, да, мы все умрем, все равно будет в Российской Федерации товарищ Путин управлять, и вечно он будет молод и пьян, как и вечно молодой, вечно пьяный. Была такая песня. Вот. Поэтому, дорогие друзья, там ФСБ, там КГБ, верить ничему нельзя, ни одному слову. Перемирию нельзя верить, то, что они нас никогда не тронут, Украину нельзя верить, вообще ничему нельзя верить фейк, все, обман, выдуманная история. Никакого чувака там нету по фамилии Путин, да. Есть только мафия, которая, они понимают, что если не поменять своего значит, главного, кто-то из них возвысится, то мафия может расколоться, и из-за этого может начаться гражданская война. Поэтому это все иллюзии, все обман, на что-то может он реагировать, на что-то нет. Ну, дорогие друзья, доказано, что Значит, Шойгу украл 11 триллионов рублей. Это примерно 120 миллиардов долларов. Об этом это сказал Белоусов. И что мы сегодня видим? Значит, собирается с Совет национальной безопасности. Рядом с двойником Путина сидит Шойгу, который украл 11 триллионов долларов. Дорогие друзья, ну, это какой-то кошмар, это какое-то бедствие. Ну, это супер классно, конечно, что такие руководители находятся у них в России. Украина тогда точно победит. Я имею вам сказать очень важную новость. Звезды так развернулись в августе, так резко все поменялось, и Меркурий стал ретроградным настолько, дорогие друзья, что я объявляю победу Украины в 2025 году. Все изменилось. Геймчейндж абсолютный. Украина теперь точно победит. а все началось с Курской области, будет еще Белгородская, Брянская, будет еще и взятие Крыма. Все резко поменяется. Ну и самое главное, ушел со своей должности, просто ему сказали, что он больше никогда не будет секретарем национальной безопасности Джейк Салливан. Сказали, что он будет до ну, 20 января. это означает, что агента Кремля мы лишились, ну и у нас развязаны руки. Дорогие друзья, мы раньше воевали против России с завязанными руками за спиной. Наконец-таки нам развязали эти руки. Мы теперь что хотим, то и делаем, что творим, то и делаем. А наше искусство борьбы и возможности только теперь будут открываться. Ну и следующая это будет поставка тауросов, тех бронебойных далеких ракет, которые могут уничтожить Крымский мост из Германии Вестима. Ну и уже самые немцы говорят, что это не их танки, а поскольку это танки Украины, Гепарды всякие, да и собственно говоря, они к этому не имеют отношения, потому что они продали нам эту технику и далее а это как бы уже во временном пользовании, и эта страна не имеет к этому никакого отношения. Короче, у нас развязанные руки Джек Соливан закончился. Лас, слухайте, ви з дуже хорошими новинами. Насправді сьогодні в ефірі те, що буде перемога вже в наступному році, це дійсно надзвичайно приємно чути. І я думаю, що всі схрестили свої панщики і вже очікують цього. А, от да, так от, ви говорили. Значити найбаші, які только є зв'язні дожди на небі, вони ж персіїди називаються. Да? Вот а, апогей будет вообще с 12 на 13 число. Дорогие друзья, смотрите на небо, загадывайте желания, потому что все желания будут сбываться. Самый большой звездный дождь и звездопад на небо. Особенно смотрите невооруженным глазом с 4 до 5 утра, вот перед восходом солнца на северо-востоке, и вы увидите а, что-то потрясающее, необыкновенное. А кто смотрит на падающие звезды, кто видит их, у того будет большое счастье и успех. Загадывайте победу Украины и желание. Влад, ви сьогодні сказали на рахунок того, що Росії ФСБ буде вигідно тримати образ Путіна там і через 50 років і так далі. А чому власне Російській Федерації вигідно тримати вічний образ Путіна? Чому вони не готові говорити про те, що його вже дійсно там немає в живих, і от він є таким для них певним символом їхньої країни? Ну, потому что нету Путина, нету мафии, понимаете, в чем дело. Нет вертикали власти, нет, значит, мощнейшего давления на холопов, да, которые все подчиняются им. Ну, а, а есть Путин, ну, мафия все контролирует в этой стране, фейковые абсолютно, да. Поэтому они будут держаться, но все разрушится в 2025 году. Всем станет ясно, что не, не захочет российский народ терпеть, что его ограничивают в Ютубе, значит, в Телеграме, будут тоже ограничивать уже скоро, что у них закончится сигнал, теперь невозможно никакие значит, суперсекретные пересылать сообщения, поэтому, значит, Потом там еще начнется очень такая интересная ситуация, что народ будет полностью возмущен, что появятся пустые полки в следующем году, будет дикая инфляция и доллар будет по 150, по 200 рублей к концу следующего года. Поэтому на, наконец-то холодильник начнет побеждать телевизор. Ну и самое неприятное для Российской Федерации, что они не могут объявить всеобщую мобилизацию. Понимаете, Потому что если они объявят всеобщую мобилизацию, не может люди, шаровики, то, то есть имеется в виду абсолютно лузеры, без денег воевать с теми же самыми побратимами, в кавычках, да, которые получают по 2-3 тысячи долларов в месяц, еще стартовый капитал у них за то, что они пойдут на фронт, дают ему фактически по 20 тысяч долларов, это 2 миллиона рублей. Понимаете, то есть ну, невозможно создать армию, с одной стороны, контрактников, которые получают по 2-3 тысячи долларов в месяц, да, и тут же каких-то значит, людей, которые бесплатно призваны в армию. Ну, факт уже конкретный в Курской области. Все абсолютно поголовно срочники сдавались нашей армии. А, смысл им умирать, когда им даже ничего не платят? Да, в чем дело. Я думаю, это все будет дальше набирать темп призвать в армию значит, на шару им не получится, а платить денег всем подряд им не хватит. Даже какая бы там супер нефть не была, и не, не все ее не продавали бы, ничего не получится. Конец Российской Федерации начался в августе месяце. Я всегда говорю, самые сложные, трудные месяцы всегда были август и март месяц. В марте у них там или там, в феврале по старому стилю у них с, с, с революции происходили, да, всякие там. февраль-марта, помните, в марте Сталин у них умер. А, в общем, ну, все эти перепети там происходили. В августе вечные какие-то дефолты, а, обрушение МММ, а, значит, а, значит, в 91-м году ГКЧП, Пуч вообще. А, в общем, август положил, вот сейчас этот август, вхождение... Украина в Курскую область, дальше будет еще Белгородская, Брянская, завоевание земель, приведет к тому, что Российская Федерация начнет распадаться. Вот август этот месяц критический, и это конец, вернее, начало конца правления мафии под названием Владимир Путин. На самом деле настоящего Путина, дорогие друзья, я утверждаю, уже давным-давно нет. Ну, а якщо вдруг неожиданно воскреснет еще и Євгеній Пригожин, по некоторым данным он находится сейчас в місті Вена, столиці в Австрії, да, в Западной Європі, то буде взагалі интересно на все це наблюдать. Ну а ми записаємося попкорном. Дякую вам, Влад. Чи буде тепер обмін територій, враховуючи те, що Збройні сили України перебувають на території Російської Федерації? Да, нам главное как можно больше захватить земель в разных областях. То есть откусить там 10-15-20% Брянской области, 10-15-20% а, Белгородской области, Курской области. Мы уже отхватили достаточный кусок. А, ну, идеальный вариант это, конечно, взять все три столицы. То есть идеально взять Курск, идеально взять Белгород, еще Брянск добавить. Если будет возможность дойти до Воронежа. Ну, короче, чем больше областей мы захопим, да, займем, тем есть возможность обменять. Потому что чувак, который там похож на Путина, говорит, что он нифига не будет менять, пока э, вот, э, мы не захватим больше земель. Видимо так. Ну, когда мы захватим Болг, Бел, Болград, Белгород, Курск, Брянск, ну, хочет, не хочет, а придется заканчивать войну на выгодных для Украины условиях. Ну, а самое главное апофеоз будет у нас осенью, сентябрь, октябрь месяц, разрушение Крымского моста, наш десант значит, будет в Крыму высаден, да, и борьба еще за Крым будет, в общем, все идет к тому, что будет полностью уничтожена вся армия Российской Федерации на территории нашей страны. А запасов у них, дорогие друзья, нет. Все, что у них была возможность, какие-то войска, которые там Новости. То, что они могли бросить в бой, все, у них закончился весь резерв. Мы ждали это, когда они последнюю свою резервную значит, бригаду бросят в бой, все, у них резервов не осталось. Они думали, что они нас будут давить до конца, продавливать, ничего нету. Все бегут, в том числе и Кадыровцы. Мы выбрали самый лучший подходящий момент, мы увидели, что у них больше резервов не будет, и мы начали свое контрнаступление, а дальше будет только все расти. Тауси на підході прозріли, і унічтерження кримського моста наконець кі німці вони Говорять, що гіпарди це не їх танки, це наші танки. Влад, Що ми прорвали власне Російську Федерацію? А це досягнення збройних сил України, тому що нам не дали більше якоїсь певної зброї. Це те, що нарешті ми дочекались. Еф що це дійсно була витримана стратегія, яку ми досить довго тривалий час просто прораховували, і зараз її показали та втілили в життя. Ну, найголовніше з перечня, пічня, що ви сказали, ми просто не допустили навіть наймалішої можливості, щоб враг узнав о нашому контрнаступленні. Тому що якщо раніше ми обо всім советувалися з Вашингтоном. значит, вернее, даже с ЦРУ, там, где продажный бёрст находится. Вот. И вся информация, которая у нас о всех наших планах, например, в прошлом году доподлинно было известно, в каком направлении, где и когда мы точно пойдем, например, на ТАКМАК. да, то, есть, то вот сейчас мы полностью дезориентировали наших партнеров, американцы даже близко духом не знали, и не нюхали даже ничего в том числе и кокаин никакой, что значит, мы вообще способны идти на какую-то контратаку, где она должна произойти. Вот когда американцы ничего не знали, у нас супер классное супер -классное нападение случилось. Еще раз вам говорю, потому что в самой верхушке Америки сидят значит, продажные твари. Это Джейк Салливан, это Бернс, это... Ну и самое главное, слава богу, что хоть Лойд Остин туда не входит, поэтому сейчас все время ему звонил его визави из Российской Федерации, да, Белоусов, а Лой Тостин не поднимал трубку. Но это говорит только о одном, что логика подсказывает только одно. Сейчас за всю внешнюю политику значит, военную в Америке отвечает Луи Тостин, а ему дозвониться невозможно. Значит, он на нашей стороне, хоть есть один высший военачальник, который на нашей стороне там в Америке, значит, все остальные уже все списанные политики, да, Джо Байден уходит, к нему можно не обращаться, это тот петух или курица с отрубленной головой, в общем, она уже как бы бегает, шевелится, а уже ничего не может, не предпринимает, потому что это уходящая натура. Ну, а на прошлой неделе стало известно, что уходящая натура Джейк Салливан, поэтому можно обойтись и без них, без советников национальной безопасности Соединенных Штатов Америки. Поэтому у нас супер классно, удачно, в тайне от Америки, от западных стран и от России. Было это контрнаступление. Вот, получается, всегда нужно все делать в тайне от всех. Вот получается вот так. Інформація також в мережі про те, що Білорусь знову почали стягувати війська до кордону з Україною. Чи є наразі загроза для наступу для Чернігівської та Київської області? Ні, дорогі друзі, запрошуємо пакт Молотова-Ріббентропа, тобто, розшифровую в кавичках, це да, між Білорусією і Україною, о ній нападення, о ній уничтоження НПЗ білоруських, вони, значить, со своєї території на нас не нападають, іначе ми просто уничтожуємо, так. Да? все, что там у них имеется с нефтью, с газом, нефтеперерабатывающие заводы, ну и полк Калинина, или вернее, Кали, Калиновский полк, полк Калиновского, я могу путать, как правильно называется, просто завтра пойдет и возьмет Минск. Он намного сильнее, чем вся сборная армия Беларуси, где максимум насчитывается ну, 20 тысяч войск. Полк Калиновского просто так пойдет и возьмет Минск, просто завтра. Поэтому Лукашенко всего лишь делает вид, надувается, а он понимает, что у него переходной этап, период, что в жизни ему осталось жить недолго, он умирает, и уже он практически окончательно, бесповоротно об этом объявил, что он выходит, и в следующем году он точно уже не будет президентом, и даже если состоятся выборы из Беларуси, он участвовать в них уже не будет. Ну а Запад конкретно ему дал все условия, чтобы он себя вел правильно, иначе все его бабки в офшорах не получит ни он, ни его семья, ну и самое главное, не получит его сын Коленко. Вот. Поэтому Лукашенко практически на нашей стороне, ну а то, что он там взывает, все это работа на публику, что он там сейчас все будет грозить, там взрыв ядерной атомной бомбы, у него там еще что-то там в арсенале может быть, вот заранее так думаю, что он даже это может говорить, все это вранье. Он на стороні щас даної ситуації України і проти э, Російської Федерації вот до чого дошов прогрес, я бо так даже сказав. До речі, щодо ядерної зброї, чи перебуває також частина ядерної зброї на території Білорусі і загалом, а в тому числі на сьогоднішній день, в зв'язку з тими подіями, які наразі. Э, Відбуваються в Курській області. Чи готує певні якісь провокації, в тому числі на атомні АЕС Запорізькі Путін? А ну головна задача це взорвати і бити по нашим всім атомним станціям. Я би так сказав, це сигнал був. Не, не трогайте значит, в Курську атомну станцію. Да? Тобто, хто не знає, там в курчатові атомна станція. вот типа не, не доходите до нее, и наши резко остановились именно перед Курчатовской атомной станцией в Курской области. Потому что они подождали шины там, или еще что-то у них там горело. Но это еще и знак того, что они собираются бить по нашим атомным станциям, значит, своим, своими там эскандерами, что у них там есть, там, все э, этими всякими бомбами Х-101 высокоточными, всякими своими в кавычках. В общем, нам нужно беречь сейчас Хмельницкую АЭС, Рубинскую АЭС, Южноукраинскую АЭС. Потому что враг хочет нанести мощные удары именно по ним и обесточить полностью нашу страну, Украину от возможности передачи атомной энергетики по всем вот этим проводам, которые от них исходят. Поэтому я бы так не сильно заботился о том, что может случиться что-то в Запорожской именно АЭС, которая сейчас А не і не бы, а Або вот то, що Южноукраїнська, Хмельницька, Рувінська АЕС туди может враг наносити відчайні, мощные свої удари. І сотня ракет можуть полететь именно на атомній станції України. Добре, і давайте ще також хочу уточнити на рахунок Курської АЕС, що буде із нею? чи є... Загроза для якихось трактів, коли там щось станеться, і Російська Федерація почне звинувачувати в цьому безпосередньо нашу українську сторону. Ну, Опірохані во там роють рви, там оборону укріпляють ту і Курчатовську АЕС. Ну нам немає сенсу її взагалі брати, трогати. Головне, щоб вона була у нас прям рядом щось. Возможно всегда выстрелить куда-то там, и чтобы враг боялся, что в любой момент мы можем ее обесточить. Не важно ее обязательно брать, чтобы она находилась просто на, на расстоянии значит выстрела, вытянутой руки, да, образно говоря. Поэтому это не очень важно именно ее брать. Гораздо круче, если мы возьмем столицы этих городов, города, я имею в виду которые управляют губерния, да, там Брянская губерния, там по-старому, если говорить, в области говорят, да, Курскую губернию. То есть нужно брать Курск, Белгород и Брянск. Если мы возьмем большие города, у, ну, например, Курск полумиллионный, то это гораздо будет приятнее и намного лучше, чем взять какую-то атомную станцию. Вот. И мы не будем выглядеть с точки зрения мира террористами, ядерными какими-то. Это не обязательно нужно нам делать ну контролировать ситуацию э, и находиться рядом с атомной станцией прекрасно да потому что мы можем в любой момент сделать так что полностью обесточить и отключить э, все вот эти области которые там сидят на свете э, и у них будет действительно верное отключение как они это устраивают в нашей стране Влад, ну і на завершення у нас вже добігає до кінця останній місяць літа. Які ще хороші новини для України будуть в другій половині серпня? Ну, час саме головне в контр в контратаку. атаку. Прекрасно, що это було зроблено прямо в день ретроградного Меркурія, 5 числа. Ми пішли в контрнаступление. Самое главное вистав зараз в середині літа, когда могут обрушиться на Україну массу маса сотні всякого рода. вражеских ракет, которые могут лететь на нас. Самая сложная ситуация может быть с 14 примерно по 22 число, когда будет жесткий квадрат между Юпитером и Сатурном. Но если мы все будет хорошо, мы выстаиваем, то в конечном итоге к нам даже могут приехать очень важные лидеры, такие, например, как Дональд Трамп. Ну а я вам сейчас скажу очень интересную фразу. Гельчейч настолько изменился, что теперь не важно даже, кто станет президентом для Украины в Америке. Даже если станет ненавистной всем нам Дональд Трамп, который сказал, что он, у него лучший друг Путин, и он всегда с ним успеет договориться. Раньше, по крайней мере, он там говорил. А Венс, его вице-президент, всегда говорил о том, что он, вообще плевать ему на Украину, он вообще не собирается ничего давать. Их риторика резко поменялась. И вот буквально все изменилось как неделя. Ну, теперь Венс сказал, что он все-таки будет, если он станет вице-президентом, что территорию Украины Америка не будет сдавать. Ну а Дональд Трамп по телефону с Зеленским обсудили очень важные сакраментальные фразы о том, что Украине будет дано то оружие, о котором говорил Помпео. Да, дорогие друзья, все-таки Помпео, скорее всего, побеждает в этой риторике, а он говорил, что он даст полтриллиона долларов на то, чтобы... Украина выставила, поэтому неважно теперь для Украины, кто победит, Харрис или Дональд Трамп, скорее всего, даже если Дональд Трамп победит, то посчитают в пользу Харрис, все идет к этому, да, ну, теперь, мы, вот Геймчиниш изменился, все абсолютно, то есть мы понимаем, в августе вот сейчас здесь, находясь прямо в этом времени, да, в этом потоке этого времени, в этом моменте, что Украина теперь точно победит. И астролог Ватрос говорит однозначно. 2025 год победа Украины в этой многострадальной войне. И она таки должна закончиться. Но теперь не капитуляция Украины, а ее победы Безусловно.